Ебать. Ёбаный ты в рот, блядь, урод, блядь. Слышите, а есть регистратор? Регистратор есть у тебя? Что? Регистратор? Нет, у тебя есть? Да, помню, я встану. Дай, пожалуйста. Дурак ебаный. В студии Савелий Степанов, и напротив меня гостья Нина Андреевна Солнцева, пресс-атташе больницы на Тургеневской. Это ведущее лечебное учреждение в столице, которое постоянно радует нас хорошими новостями. Нина, добрый день. Здравствуйте, Савелий, очень приятно вас снова видеть. Взаимно. И сегодня я хочу обратиться к нашим слушателям, которые еще не знают о том, что наша интимная...